Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, смотри, смотри. Ужас. Ах. Ой-ой-ой. Что? Ах. Что? Ой-ой-ой. Не говори. Не говори ей. Она очень расстроится. Я должен сказать. У тебя вся спина белая. Как белая? Почему белая? Боже мой, тревожно сижу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, да что же это такое? Где же это? Боже мой, неужели вся спина? Где же это? Ой, умора. Что такое? С первым апреля. Поняла. 1 апреля, никому не веря. Вы что? Меня обманули, что ли? Мы тебя разыграли. Сегодня 1 апреля. Праздник юмора. Весна. Дождались. Как можно быть такой хмурой в такой замечательный день? Ты посмотри, какое солнышко! Нет, вот ты мне скажи, если говорят, что у тебя вся спина белая, а на самом деле она вовсе и не белая, а такая же, как всегда, это что? Смешно? Абсолютно не смешно. Не смешно и глупо. Глупейший розыгрыш. Просто глупейший. Ага. Налей-ка мне еще чайку. Угощайся. Гран мерси. Ой, Карыч, миленький, что с тобой? Ужас. Ага. А вот это настоящий розыгрыш. Ну, нельзя так все близко к сердцу принимать. Надо к жизни относиться с юмором. Это не юмор. Это издевательство над моей добротой и чувствительностью. Ну, дорогая моя, так не шутят. Сегодня праздник юмора, все друг друга разыгрывают. Я думал, ты поймешь, что я шучу. Кто так разыгрывает? Разыгрывать надо по-доброму. О, без ущерба для окружающих. Это же так просто. Вот, смотри. Берешь кошелек, веревочку, привязываешь, бросаешь. Кто-то идет. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, кошелек хочет его подобрать. А ты тянешь за веревочку. Вот это смешно. И главное, безопасно. Зачем ты сюда идешь? Ты кошелек увидел? Увидел. Надо было его постараться схватить. Ага. Ты бы тогда за веревочку дернула. Правильно. Это же розыгрыш. Было бы очень смешно. Кому? Всем, у кого есть чувство юмора. Юмор. Понимаешь? Ах. Ладно, проехали. Юмор. Понимаешь? Тьфу. Сегодня такой день, в который ничего нельзя воспринимать близко к сердцу.
А, с 1 апреля. У вас вся спина измазана белым. Молодец! Очень смешно. К жизни надо относиться с юмором. Ландыши! Ландыши! Помогите! Помогите! Кто-нибудь меня на дерево забросило! Ой, шутники! Ой, шутники! На дерево забросило! Смешно! Придумают же! Ой! Юмор — это когда смешно. Главное, чтобы без ущерба для окружающих.